С виду он может больше и похож на Санчо Панса, но это первый и единственный официально посвященный рыцарь Святого Престола в истории независимой Беларуси. Александра Зайцева, белорусского оружейного барона, который находится под санкциями как кошелек Александра Лукашенко, недавно посвятил в рыцари высший католический иерарх Беларуси. Всем привет! Я Ольга Ратмирова, и давайте сегодня вместе ответим на вопросы. Чем можно заслужить такую честь от Ватикана? Как смешиваются интересы Костела и личная выгода некоторых святых отцов? И как за все это доплачивают белорусские налогоплательщики? Ноябрь 2022 года. Кафедральный собор Пресвятой Девы Марии в Минске. Церемонию посвящения в третий по рангу папский орден проводит сам глава католической церкви в Беларуси архиепископ Юзеф Станевский. Также в обряде участвуют два священника – Игорь Лашук и Юрий Жигарин. А вот и виновник торжества – Александр Зайцев, попавший под санкции ЕС и США как кошелек Александра Лукашенко. Архиепископ освящает регалии. Узнагарода шукала рыцара Александра, а рыцарская годнасць шукала яго. Напэўна, вернікі каталіцкага касцёла ўдзячныя вам і аддаюць Богу хвалу за тое, што ў 21 стагоддзі на нашай сінявокай бацькаўшчыне ёсць такія вялікія людзі. Путь рыцаря Александра к вере был тернист. Вот что он писал в начале нулевых в своем ЖЖ. Ну как можно верить этой педофилической организации под названием «Католическая церковь»? Но в какой-то момент Зайцев, видимо, прозрел. За что он получил католический орден, на церемонии не уточняли, но разные издания предполагают, что он давал деньги на строительство и реконструкцию белорусских храмов. Ён не толькі асабіста ўзрастаў у веры, але распаўсюджваў і пашыраў веру касцёла тут, на беларускай зямлі. Но, как показало наше расследование, ксёндз Лашук помогает рыцарю Зайцеву не только укрепляться в вере, но и вести его контрабандный бизнес в обход санкций. Как мы узнали, ксёндз Игорь Лашук прикрыл своей широкой спиной рыцаря Александра Зайцева от европейских санкций. Каким образом? Посмотрите на эти документы. В сентябре 2021 года он, будучи в сане католического ксенза, основал компанию «Алисма», на которую подсанкционные владельцы Бремена Групп переписали часть своего имущества. И сразу возникает вопрос, а это вообще законно, что священник владеет частной компанией? Как к этому относятся в католической церкви? Наше задание – служение. Священник не может участвовать ни в политических партиях, не может не заниматься бизнесом. Мне что невозможно даже по каноническому праву. Поэтому мы тоже в этом постараемся разобраться. Мы спросили у Игоря Лашука, как так получилось, что он вдруг оказался владельцем компании, связанной с Бремена Групп. Что вы мне какие-то втираете? Никакой я не сам, я ксёндз. Когда вы познакомились с Александром Зайцевым? Это мое личное дело. Я священник. Вы понимаете, я священник. На некоторые вопросы я не отвечаю. Никому. Даже Папе Римскому. Понимаете? Есть вопросы, которые только передо мной и с Господом Богом. А за какие заслуги Александр Зайцев получил орден Святого Григория Великого? Я бы ему дал бы звезду героя еще за заслуги его. Вы занимаетесь орден... ерундой, а вы хоть какое-то пожертвование сложили когда-нибудь? Вот я строю костел, вы мне помогли? Я не имею к этому никакого отношения. Он принес пожертвование, за это он получил орден. Если люди приходят, если приносят мне пожертвования, у нас это все фиксируется, все это официально. Мои дорогие, что вы от меня хотите? Напомним, Бремена Оршу – это такой островок практически полной неуплаты налогов, созданный по указу Александра Лукашенко для компаний и его кошельков. Через этот хаб шла контрабанда цветов, тканей, продуктов из Европы в Россию, и об этих схемах мы уже неоднократно рассказывали. Кроме того, через Бремена Групп или связанные с ними компаниями идет существенная часть официального транзита через Беларусь. Компании позволили построить свои склады с правом таможенного оформления прямо на пограничных переходах Брузги и Берестовица. Там же происходит и перецепка с европейских тягачей на белорусские. Это единственные частные пункты таможенного оформления на границах Беларуси с ЕС. То есть у водителей грузовиков, едущих в Беларусь через Берестовицу или Брузги, нету выбора, кроме как пользоваться услугами Бремена.
Правда, сейчас, чтобы вывести из-под санкций активы Брузги и Берестовица, перешли под контроль Влате Логистик. Влате – это компания, входящая в Бремена. Раньше Бремена Групп владели ей напрямую, а теперь переоформили на 6 физических лиц, почти каждый из которых представляет одного из 3 реальных владельцев. Этим таможенным центром обеспечены сверхприбыли за счет отсутствия конкуренции. Но при этом прибыли компании выглядят очень заниженными. Стандартная норма рентабельности в отрасли около 20%. Влате же показывает вдвое меньше, при том, что она монополист на 2 участках границы. Кстати, немалую часть заработанных средств компания Влате Логистик тратит на некие прочие выплаты, и чистая прибыль не превышает отметку в 20 миллионов рублей. Если бы не это, то за монопольное обслуживание части границы компании Бремена Групп должны были бы заплатить не жалких несколько миллионов налогов, а десятки миллионов. А это как минимум одна новая, полностью оснащенная поликлиника. Сам Александр Зайцев в варшавском хабе фигура ключевая. Если в других проектах троица бизнесменов в попытке избежать санкций равномерно распределяла доли между своими людьми, то в Бремена Орша все отошло лишь доверенному лицу Зайцева, Ксензу Лашуку и созданной им компании «Алисма». Правда, как видим из отчетов, 2022 год «Алисма» закончила с убытками в 2,5 миллиона рублей. Возможно, это связано с нашим предыдущим расследованием о цветочном офшоре. Российские власти после его публикации прикрыли или, во всяком случае, значительно урезали цветочный офшор. Но на самом деле убыток не стоит переоценивать, ведь часть расходов – это инвестиции в собственные структуры, такие как Рузэкспедиция и Влате Логистик, на строительство логистических центров и прочей инфраструктуры. Итак, Александр Лукашенко отдал Зайцеву и его партнерам для монетизации 2 куска западной границы и крупный логистический хаб на восточной. Но и это не главное. Одно из важнейших направлений – это то, что Лукашенко сделал нынешнего рыцаря одним из ключевых оруженосцев, то есть дилером оружия. Казалось бы, при чем тут Зайцев к гражданскому вооруженному конфликту в Судане, который обострился на прошлых выходных? Еще будучи сотрудником Совбеза, Зайцев неоднократно летал с оружейным бароном Владимиром Певтиевым, как в компании с Виктором Лукашенко, так и без него. В 2016 году вместе с Воробьем Зайцев основывает «Арсенал» – частную компанию, продающую различные охотничье оружие и аксессуары к охоте. Они владеют оружейным магазином «Красный Бор». Незадолго до этого Зайцев через компанию «Тема» стал совладельцем БСВТ «Новые технологии», которая занимается производством стрелкового оружия, оптики, а также модернизацией военной техники. В 2019 году к фирме присоединили Аршанский патронный завод. В марте 2021 компания превратилась в «Кидмотек». До 2021 года партнером в этом бизнесе у Зайцева был латыш Маркс Блац, член крупной сети торговца оружием Игоря Зименкова. По информации Минфина США, Зименков поддержал белорусский ВПК после санкций. Игорь Зименков поддержал белорусский военно-промышленный комплекс, содействуя продажам в Латинской Америке находящегося под санкциями белорусского оборонного предприятия, государственного внешнеторгового унитарного предприятия «Белспецвнештехника». И именно «Белспецвнештехника» была в совладельцах до 2021 года в «Кидмотек» вместе с Сохра Оверсис и, соответственно, Зайцевым. Сохра же занимается добычей ценных ресурсов и не только в странах, куда Беларусь поставляет оружие. Разрешение на эту добычу лоббирует лично Александр Лукашенко. Возьмем, например, Судан, один из крупнейших покупателей белорусского оружия. В 2018 году Лукашенко лично благодарит тогдашнего правителя Омар Аль-Башира за то, что он позволил Беларуси добывать там золото. Ваши недра очень богаты этим металлом. И я вам благодарен. Вы сегодня приняли о предоставлении нам 2-го месторождения по добыче золота. Как оказалось, однако, золото позволили добывать там не Беларуси, а эмиратской офшорке Сохра Майнинг, связанной с Зайцевым. Потом, правда, Аль-Башира свергли, но это уже не важно. Ведь один из крупных золотодобытчиков Судана и тогда и сейчас Мохаммед Хамдан Дагало, который последнюю неделю пытается при помощи своих боевиков захватить верховную власть в Судане. Подробнее о том, как связаны в Судане и вообще Африке интересы Лукашенко и Евгения Пригожина, мы расскажем на днях в редакторской колонке Станислава Ивашкевича. Не пропустите.
А теперь давайте вспомним, кто такой ныне уже титулованный сэр Александр Зайцев и как он начинал свой путь к успеху, вере, рыцарству и международным санкциям. Часть своего пути Зайцев описал лично у себя на сайте еще в нулевых. Закончил Белорусский государственный экономический университет в 1997 году. Работал в ряде коммерческих структур и независимых СМИ Беларуси на управленческих и консультационных должностях. Белорусский рынок, Белорусская деловая газета, журнал «Дело». С июля 1998 года возглавляю группу, а ныне сектор мониторинга и информационного обеспечения руководства Министерства экономики Республики Беларусь. В последние годы у меня сложилось тесное сотрудничество по геополитической тематике с Центром европейских гуманитарных исследований. Затем Зайцев служит в Совмине, а с 2007 года переходит на службу в госсекретариат Совбеза. И в этом моменте мы словили белорусского рыцаря на вранье. После того, как Зайцев в 2021 году попал под санкции ЕС, он решил оспорить их и заявил, что никогда не был помощником Виктора Лукашенко, члена Совбеза на тот момент. А также он и его компании, согласно иску, никогда не получали от Виктора Лукашенко помощи. Но как мы смогли узнать, благодаря киберпартизанам, работая в Совбезе, Зайцев постоянно сопровождал Виктора в иностранных поездках. Например, полет в сентябре 2010-го в Абу-Даби. На борту Виктор Лукашенко, Александр Зайцев, тогдашний оружейный барон Владимир Певтиев, заместитель министра иностранных дел Сергей Олейник и глава военно-промышленного комитета Гурулев. Летели они туда на самолете, который связывают с Гуцериевым. Через месяц Зайцев и Лукашенко отправляются в Оман, а еще через месяц они вновь вместе летят в Абу-Даби. Сопровождает их на тот момент уже бывший посол Беларуси в ОАЭ Владимир Сулимский. Насыщенная командировками жизнь продолжается и в начале 2011-го. На этот раз в Катар Виктор Лукашенко летит в компании Александра Зайцева, Владимира Певтиева и Сергея Олейника. В феврале 2012 года Александр Зайцев сопровождает всю семью Виктора Лукашенко в Турцию, где семья старшего сына Лукашенко проведет 11 дней. Кроме Виктора Лукашенко, Зайцев активно летает с окружением семьи – Топузидисом, Певтиевым и Воробьем. Но уже к концу 2012-го будущий рыцарь Зайцев покидает Совбез и уходит в большой бизнес. При этом прекращается работа на госслужбе, но не встречи в самолете с Виктором Лукашенко. Итак, для Европейского суда белорусский рыцарь Зайцев пытается сделать вид, что он близко не знаком с Виктором Лукашенко. Но по факту получается иначе. Выглядит все так, будто именно полеты в компании Виктора Лукашенко стали для Александра Зайцева трамплином в большой бизнес. Но в своих схемах Зайцев использует не только связи с семьей Лукашенко. Чтобы вывести его активы из-под санкций, в игру вступил даже представитель католической церкви, с помощью которого Александр Зайцев получил и титул рыцаря. С 2013 года, по нашим подсчетам, Зайцев поучаствовал в создании или совладении около 3 десятков компаний, которые чем только не занимаются. В январе 2013 года появляется Стисхо, она занимается сельским хозяйством и в 2022 году становится резидентом свободной экономической зоны Бремена-Орша с планами открыть мясное производство. Через нее Зайцев совладел Влад и Логистика, Сохра и другими компаниями. Компания резко нарастила выручку в 2022 году до 25 миллионов рублей и чистую прибыль до 650 тысяч. В ноябре 2013 Зайцев вместе с Воробьем основывают Бремена Групп, в будущем их основную компанию. В апреле 2014 к ним присоединится Алексей Алексин. В октябре 2014 года начинается создание Сохры, группы компаний основного актива Зайцева. В том же году в ОАЭ создается Сохра Оверсис, которая занимается поставками белорусской техники, удобрений и добычей полезных ископаемых. В 2002 году, еще будучи интеллектуалом на вольных хлебах, будущий рыцарь Зайцев женился. В 2011 он развелся, но интересно в этой ситуации то, что сейчас в паспортной базе данных он значится как холостой, а не разведенный. По сути, в базе нет данных, что он когда-то вообще был женат.
Правда, развод был фиктивный, и сейчас Зайцев продолжает жить со своей уже не женой и сыном в частном доме в Боровлянах. Не жена она мне более, не жена. Его не женой оказалась Ольга Громыко, известная писательница, авторка книг в жанре юмористического фэнтези. Ольга Громыко уже много лет ведет блог. Александр Зайцев там фигурирует под именем Саши. Вот, например, как в своем блоге она с присущим ей юмором описывает их не развод. Разводились мы чисто формально из-за кое-каких жизненных обстоятельств. Мужа заставили встать и прочитать список своих прегрешений, которые он, оформлявший все документы, беззастенчиво скатался на логичного заявления друга. Там был супружеский долг размером с государственный, пренебрежение родительскими обязанностями, недодача душевного тепла и ласки, а также финансовая несостоятельность. В другом посте она искрометно описывает один эпизод из работы своего мужа в Совбезе. Лет 5 назад, когда Саша еще работал в одной серьезной уважаемой организации, его начальнику понадобился кот. Да не какой-нибудь, а рыжий мейн-кун экстра-класса в подарок жене и детям. Заводчик, огорошенный свалившимся на него счастьем, отдал кота новому хозяину вместе со всеми котовьими причиндалами. Кота со всеми почестями сгребли в охапку и повезли на дефибержирование. И вот тут-то и началось самое интересное. Когда перед ветеринаркой притормозил черный тонированный джип и оттуда выгрузилась охрана из боевых киборгов, расчистила периметр и внесла кота на бархатной подушке с кистями, причиндалы испуганно сжались не только у него. Ветеринары поглядели на суровые лица киборгов и поняли, что если этот конкретный кот с 0,01% вероятности окочурится, то и они из этой клиники тоже живыми не выйдут. О том, кто ее муж, Ольга Громыко не особо распространяется и в жизни использует свою девичью фамилию. На одном из фан-сайтов упоминается, что он белорусский политик. Мужа писательницы зовут Александр. Он белорусский политик и подсказывает Ольге на выборах, за кого голосовать. У самой Ольги в 2018 году появилась фирма в Британии Cyborg Protection Union. Компания создавалась для издания книг на английском языке, но, судя по всего 2 вышедшим книгам, бизнес не пошел. В 2022 году компания была ликвидирована. Да и, как отмечает Ольга в блоге, поездки на книжные выставки и фестивали иногда спонсирует ей ее рыцарь. Семья Зайцевых проживает в Боровлянах, где у них частный дом. Однако это не единственная недвижимость. На Александра Зайцева записан целый усадебный комплекс в деревне Коровчино Быховского района. Также у него квартира в Минске на улице Захарова, дом в деревне Чечевич и дом в родных Ружанах. Причем дом в Ружанах прямо по соседству с Ружанским дворцом Сапегов. Ведь рыцарю подобает жить в замке, ну или хотя бы рядом с ним. Теперь у Ольги Громыко, авторки вымышленного фэнтези-мира, есть еще и собственный титулованный рыцарь. А у рыцаря свой собственный ксенс, который оберегает его активы от санкций. Это расследование появилось в том числе и благодаря нашим патронам. Их имена и ники сейчас вы видите на экране. Если вы также хотите поддержать наше расследование, воспользуйтесь платформой Patreon. Эта программа подготовлена при поддержке Киберпартизан.